Вы должны молчать и слушать, что вам говорят. Всем привет, друзья! Сегодня у нас на обзоре вот такой вот чудо-девайс, чудо-инструмент с Алиэкспресс от магазина Heimerdinger. Конечно же, прислали мне его на обзор, но прислали, я должен вам его показать. Все его, так сказать, прелести. Приехал в комплекте припой, вот такая катушка припоя, диаметром 1 мм. И вот такой держатель нашей катушечки. То есть держатель, друзья, у нас устанавливается следующим образом. Вот сюда. И выглядит все это вот так. Так, теперь же будем собирать наш конструктор. То есть раскручиваем нашу шпулю. Устанавливаем припой. Стараемся, чтобы припой у нас установился следующим образом. То есть размотка под себя. Устанавливаем вот эту штуку внутрь катушки. Смотрите, одной стороной не лезет, так как эта штука имеет конусность. Второй стороной, пожалуйста, спокойно все входит. Теперь все скручиваем, закручиваем. Фиксируем гайкой. Друзья, гайку сильно не зажимаем, чтобы наша катушка легко вращалась. Я думаю, все это всем понятно. Далее устанавливаем это все дело на наш паяльничек. Да елки-палки. Вот таким вот образом. И получаем вот такой вот чудо-агрегат. Полуавтоматический паяльник. Далее, друзья, у нас здесь есть лючок. Вскрываем. Здесь находится у нас механизм протяжки. Механизм протяжки ручной. Вот, то есть мы можем медленно подавать припой, либо быстро, если там надо, допустим. Но быстро не нужно будет, так как не получится так паять очень быстро. Теперь берем кончик нашего припоя, заводим вот в эту вот, друзья, воронку. Заводим воронку и проталкиваем, ждем, когда он появится, видите, в механизме протяжки. Дальше пробуем протянуть руками. Вот, его зацепило. И он поехал. Теперь смотрите, куда уезжает у нас, друзья, припой. Видите, кверху. Если будем дальше проталкивать, он попадет мимо, его тут зажует, закусит. Берем отверточку и подаем его, подгибаем в центр, ближе к центру нашей вот той вот воронки. И пробуем дальше протягивать. Он у нас стремится кверху, но поскольку у нас вороночка, то его направляет куда надо. И протягиваем до тех пор, пока он у нас не появится на выходе. Хоп, все готово. Значит, здесь у нас имеется стопорный винт. Эту трубку при необходимости мы можем вытянуть полностью, видите, отсюда. Если там вдруг что-то закусило, поправить, поравнять. А так, вставляем до упора обратно. И здесь уже мы регулируем. Как тут показать вам? Вот, регулируем, чтобы наш припой попадал на наше жало. Отрегулировали, зафиксировали. Ну, в процессе, конечно, можно смотреть и подрегулировать что-то. Все, наш механизм протяжки мы можем закрывать. Паяльничек довольно простой, видите, обыкновенный паяльник. Всунули в этот корпус. Я бы сказал, не обыкновенный, а обрезали ручку и вставили в данный корпус. И получили вот такой вот паяльник. Опять же, разбирать я, друзья, его не буду, так как здесь стоит контроллер температуры и сам обрубок паяльника. То есть приходит, грубо говоря, 4 провода. Датчик температуры и нагревательный элемент. По заявлениям у нас работает от батарейки 18 вольт, то есть будем использовать вот такую вот 2-амперную батарейку, и мощность нашего паяльника 80 ватт. Значит, позиционируется как Heimerdinger LB124. Давайте покажу, как выглядит наше жало. Видите, оно уже потемнело, я его как бы испытал, попробовал. Вот. Так выглядит наше жало. Жало можно покупать разного типа, но в комплекте у нас одно единственное. Ну, сами понимаете, толстые провода таким жалом не особо припаяешь. Я вот попробовал, тут 1,5 квадрата провод. И как бы его не прогревая, друзья, таким тонким жалом. Вот, поэтому будем что-то пробовать потоньше. А потоньше я нашел вот такой вот фонарик, когда-то я покупал на фуру. Здесь у нас 0,5 или не то 0,75 квадрата провода. Вот их попробуем мы с вами залудить, что у нас получится. Конечно, друзья, таким паяльником где-то куда-то в радиоплаты не влезешь и не припаяешь. Таким паяльником вот именно будет удобно где-то
как я раньше растягивал провода там под фуру и паял там оборванные провода, либо проводку спаивал. Я так думаю, что этим паяльником такие работы будет делать хорошо. А опять же, какие-то радиоплаты, тем более у нас сегодня SMD, эти все элементы, ну им просто не влезешь, я думаю. Поэтому, кто хочет паять радиоэлементы, я думаю, сразу нет. А где-то там в гараже, чтобы не быть привязанным к проводу, что-то по-быстрому залудить, припаять, то, наверное, и да. Смотрите сами, выбирайте сами, как говорится. Ну что, включаем нашу аккумуляторную батарею. Аккумуляторная батарея у меня 2-амперная. Что мы здесь имеем? Имеем кнопочку включения, нажимаем больше секунды, держим, наш агрегат включается. Нажимаем больше секунды, держим, наш агрегат выключается. Есть настройка температуры, ниже, выше. Температура у нас настраивается, давайте включать, от 200 до 460 градусов. Итак, включаем. И давайте сразу 200 настроим. Все, 200 градусов, ниже у нас температура никак не хочет уходить. И пошел, так сказать, нагрев. Также мы можем, давайте по максам мы включим, чтобы нам тут не ждать, не мучиться, 460 градусов. И заодно я покажу вам вот эту вот саму температуру. Все, видите, оно само остановилось. Зеленая лампочка у нас указывает на то, что у нас идет процесс нагрева. Давайте наблюдать, контролировать все это дело. Видите, очень плохой этот синий дисплей, и телефон не может хорошо сфокусироваться. Вот как быстро происходит нагрев, но это на первое визуальное такое мнение. Зеленая лампочка потухла и сейчас будет мигать. Это обозначает то, что у нас температура заданная уже набралась, друзья. Но набралась, конечно же, температура у нас не на самом жале, а на нагревательном элементе. А чтобы так температура набралась на самом жале, нам надо подождать еще там порядка 15-20 секунд. Это из моих, друзья, наблюдений. Поэтому давайте подождем, посмотрим и будем что-то пробовать облудить. Ну, в частности, вот эти вот проводочки. Так, положим какую-то инструкцию сюда, дабы нам не заляпать стол припоем. Давайте смотреть, как у нас, вот, надеюсь, на белом фоне будет видно. Видите, и сразу наш припой плавится. Вот так это, друзья, работает. Набираем на жало припоя и пробуем облудить наши провода. Ну, получается довольно быстро, я бы сказал. Вот один проводок готов. И давайте второй. Ну, штука прикольная, как я сказал. Допустим, где-то, где нет электричества и невозможно там, допустим, паяльничек наш подключить. Ну, то есть провода у меня залужены. Вот видите, все быстро, аккуратно. А вот что касаемо вот такого провода, то этот провод он уже даже и не берет. 1,5 квадрата. Видите, соплей нарезал. Давайте я со второй стороны сделаю зачистку и продемонстрирую вам, что облудит такой провод. Вот свежая зачистка. И облудит такой, друзья, провод просто нереально прогреть. То есть все происходит, сразу остывает на том проводе. Припой, видите, не идет, так как припой уже закусило на холодном проводе. Открываем нашу протяжку и смотрим. Нет, ничего тут не закусило. Но он не идет, друзья. Ладно, приподнимаем ролик. Оттаскиваем обратно припой. И смотрим, в чем дело. И все, у нас обратно заработало, видите. Короче, друзья, сегодня был вот такой инструмент. Я все вам честно, надеюсь, честно показал и рассказал. То есть провода 0,5, 0,75 лудятся отлично. Ну, как вам показать, я не знаю. Нету фокусировки. Ну, вот, по-быстрому как-то получается все это дело так. Вот, лудятся отлично. А вот такие вот толстоватые провода нужно, конечно же, менять жало. Какой-нибудь топорик поставить потолще, чтобы жало хорошо держало температуру. Вот. Можно, конечно же, наверное, и облудить и этим жалом, но это надо очень долго греть и очень долго прогревать.
При этом всем не подавать припой, иначе у вас его просто закусит в протяжке. Вот. Долго, конечно, долго. 80 ватт я не знаю. Но опять же, друзья, это все дело очень тонкое жало. Этим жалом только какие-нибудь СМДшки паять. На сегодня, друзья, все. Надеюсь, вам как-то показал и рассказал о данном чудо-девайсе. Вот. Если, опять же, вы думаете паять какие-то радиодетали, то, наверное, я вам его не советую. А вот такие вот проводочки где-то облудить-залудить, что-то сделать, какую-то, допустим, электрическую схему навесным монтажом, вот как раньше делались навесным монтажом, то да, это будет просто супер вещь. То есть вам надо держать деталь, подавать припой, и третьей руки как бы нет. А здесь все как бы одновременно, потихонечку бах, прихватили, припаяли. Все, друзья, не буду я тут больше распинаться. Сегодня на обзоре у нас был вот такой вот чудо-паяльник полуавтоматический. Работает четко, быстро, но не для всех целей годится. Всем спасибо, всем пока, до новых встреч, до новых видео. Ссылка на данный паяльник, как обычно, в описании под видео. Чао! Всех люблю. Подписывайтесь на мой канал.